О, привет, Джинджер. А чё ты так долго? По 10 задерживал. Бывает, заплачется, подумал. Меня так же. Я тебе цветочки купил. Игрушку, смотри, как кролика ты любишь. Вот в кармане у меня такой же чупа-чуп. Ой. И помада губная оранжевого цвета. То, что ты любишь. Комар укусил. Что, пойдем, дорогая, прогуляемся?